Советую подписаться на канал Вован Фильмс. Очень смешные мультики. Когда на видосике нашего братишки наберется 100 лайков, он выпустит новый мульт. Подписывайтесь на него и передавайте ему привет от телеканала САС. Ссылка в описании. Привет, с вами пылесосик Томас. Однажды я пропылесосил голый, половина даже не замечая того, что я пылесошу только ковер. Теперь я научился убираться на голом полу. На этом пока все. Не забывай подписаться на канал, ставить лайки и нажимать на колокольчик. Когда это видео наберет 1000 лайков, я выпущу новую серию. Подписывайтесь на канал и ждите новую серию.